слегка затарились. Салон, бутылочка. Все, погодим. Погодим, смотри, Марк, я в руки помыть. Все пройдет, парень, ты уж не поверь, поверь мне. Все пройдет, парень, все пройдет, парень. И это пройдет тоже пройдет. Все пройдет, парень, все пройдет, парень. Ты уж не поверь, поверь мне. Все пройдет, парень, все пройдет, парень. И это пройдет тоже пройдет. Не заливает, да. Если я стал не значит уха. Нахуй. Нахуй. Пацаны поздравили. Он такой жопа не поворачиваешь. Душевный подарок. Душевный парень. Банщик. Банщик, блядь. Огонь. Лучше пока вот эти, если будешь пока бросать, лучше вот у меня сухие. А это пусть подсыхает, там еще просто стоит, понял. Потом перед отъездом вот эти перенесем туда. Ребята. Как и я, моя игра. Правила одни, цель одна. Моя игра. Она мне принадлежит и таким же, как и я. Моя игра. Правила одни, цель одна. Важно не попутать, с какой ты стороны. Это не прыщи, здесь нет морали. За криминал ты или против криминала. Врубайся по-любому, между нами замки. Важно не попутать, я. Важно не попутать, я. Важно не попутать, не спутать важно. Трущую тему Климы Путер. Всем, кто проснулся, доброго утра. Дождался, припела и заебался. Голос окраин, голос округи. Походу только в начале же. В конце концов, среди концов, конец надеется наконец, йо, вот юрец. Не будет припевом, блядь, только в начале, блядь. Подожди, это вообще, по-моему, не тот трек. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Ебан убивается, блядь. Самоубиваешься. Мама криминал с голыми руками или в руках рака. Тебя это не коснулось, так это пока. Мне пора, братка, пока. Старших сидел, мамуля, у меня как всегда все нормально. Ты там в Таиланде даже и не парься. Я на своем вайбе летаю над облаками, сынок БМСК. Если что, следит за базой, а скоро я познакомлю вас с невестой. Правда, пока еще не понял с какой. И может, как рэпер я скандально известный, но я знаю, что как человек неплохой. Бочки будут огонь. Подаришь? Подарю, Вася. Банда. Блок. Нихуя себе. Банда. Вот это поворот. Вот это поворот. Вот это поворот. Выходи, тепло. О, озеро зима. И вон игрушку висит. Почти Новый год. Кто-то должен это сделать. Давай, сходи. Прощай. Никогда не забывай.
Дай нам ствол лучше. Мы потом постреляем. Нет! Нет! Опасный, не опасный человек. Опачка, сейчас что будет? Стрельба сейчас будет. Уже по идее на льду стоим. Ни хрена попал, что ли? Прошел. Хрена себе ты стрелок. Вот, блядь. Ворошиловский стрелок. Попал, приколись в игрушку. Давай я отсюда упаду. Да, ебать. Давай. Да, конечно. Попадешь ты отсюда. Слушай, мы с тобой все рисковые. Так, куда? Да, конечно, поверь. На ветер пойдем. Ворошиловские стрелки, блядь. Да, где Паваш. Слышал? Да, слышал. Паваш где-то упал, слышал. Слышал, видел. Ладно. Остаться живых. Идем в чисто поле по сугробам. Влад устал, но он Все идет. устали. Все устали. Все уже не хотят идти. Не хотят. У вас вперед тут дорога есть. Вот дорога же есть. Немного поля. Дорога где? Колея накатана. Тропинку говорили. О, видишь, тропинку. Влад, ты как, братуха? Ну что, Диман, где мы? Влад, еще чуть-чуть. Влад, скажи, мое поле было лучше, да? Стрелок. Халтурит. Предохранитель снял? На. Ты снег, что ли, раскапываешь? О. Все.